у славе и казали про его надход, який он повинен здійснити в Єрусалимі. Петр и те, кто был разом с ним, были смораны сном. Коли же родились, убачили славу его и двух мужов, які стояли разом с ним. А коли они отходили оттуда, Петр сказал Иисусу: «Наставник, добро нам тут быть, подставим 3 шатры, один для тебе, один для Моисея, один для людей». Не ведал он, что казал. Коли говорил это, з'явилося в облако и огорнуло их. И исполохались яны, коли вошли в облако. А з облака почувся голос, який казав: «Гэта Сын мой выбраний, Його слухайте». І коли гучав цей голос, Ісус опинився один. І мовчали. І в тим нікому нічого не казали про те, що бачили. Гэта слово Пана. Дорогие, хочу пойти за Иисусом, хочу уступать в Его святые, хочу дозволить, чтобы Он керовал нами и на початок наших духовных встреч, этой гимнастики для души, зарядки духовной, хочу нагадать першу справу интенцию. Это называется мета. А на вот что это все? Якой замер? Зачем ты хочешь пережить эту духовную дорогу? У якой интенции хочешь заработать усилия? Бо дорогие, чим больше интенции, тем больше усилий. Здесь мы так видим, что коштовные речи коштуют. Здесь мы так разумеем, что коли идем, например, в санктуарию, здесь выбираемся, то хочем, что если больше отверовать, как больше отвернать. И теперь надо интенцию, ради чего, на то, что ты хочешь послушаться. Самим собой, с новокольными справами, от этой интенции шмат чего залежит. Бо это висіло к волі. Интенцию не могу тебе накинуть ни я, ни бывший, ни твой сосед, слева, справа. Это твоя особистая справа. Твое решение, у якой интенции я хочу что-то сделать. Бо может быть на показ, может быть дрессированный, а интенция – это уже что-то мое особистое. Нагадую, у якой интенции хочешь пережить этой реколлекции. Другая справа, дорогие, реколлекции – это дело Бога у нас. Позволь быть скульптором в руках Бога. Дозволь Ему с тебе что-то заробить, вылепить, упригожить, допомогти, освітлити. Дух Святий керує нами, але так само питаюся отвоїти слово. Дорогі, реколекції – це слово, яке накеровує нас на исцеление, такую єдність життя, на позбирание себя. Хочу позбирать то, что здесь сгубил, рассыпалось, выскользнуло, здесь не текло. Коллекция, коллекционировать, не ведаем этого слова.
Дзесьці разумеем гэта слова рэанімацыя. Аніма – это душа. Реанимация. Вернуть душу назад, до тела. Реанимация. Реанимация. Что хочешь разбирать? Какие сферы життя хочешь, чтобы Иисус упригожил своей присутностью? Где хочешь, чтобы Иисус был у твоих финансах, у твоих решениях, в твоем выпочинку, у твоем часе, у твоей праці, у твоих отношениях и так далее. Где хочешь, чтобы Иисус был побач? Где Он своей силой, своей присутностью моцы навел порядок. Это как можно сказать. Прошу Тебя, Духу Святый, да поможи нам пережить этот час, час обновы, час узрастания. Прошу Тебя, Духу Святый, отчиняй наше сердце. Ты ведаешь нас. Так само прошу Тебя, Духу Святый, послуговуйся мной, так как Ты этого хочешь. Отчиняй мои уста, отчиняй имкнение, ожидание, память, зразумение, да поможи нам возрастать духовно. Особливо прошу Тебя, Духу Святий, за віри від нас, готуй за словом, яке на ім'я глупота. Это такое зацикливание, скаменелость такую. Дай нам твердое мышление, дай нам такую легкость життя, такое вызволение. Сегодня особливым чином спотыкаем человека веры, первого человека веры, якому на имя Авраам, позднее станется Авраамом. И этот Авраам, он почул заклик Божий, и он Бога не видел. Бог его запросил, как бы, и он поглядел на знаки, на звуки. Не только на знаки, але так само и доверился его голосу. И Авраам поверил, и стал первым человеком веры. Когда мы будем углядаться у весь старый заповед, то завсёды будем относиться до веры Авраама. Когда будем углядаться в новый заповед, то первый человек, який поверил, який дал Христу життя серед нас у себе, подарувал ему навод свое тело, это Мария. Тому в новом заповеде первым человеком веры является Мария. Об этом будет последнее. А значит, человек веры Авраам дозволил себе покеровать. И пошел
С другой стороны, когда дазваляе Богу снизиться, свести до яе, гэта ёсць уже дорога веры, дорога сустрэчы Бога с нами, со мной. И мы бачим, Авраам спит за сынами. Инициатива належит только Богу. И здесь гэты сон, первый раз в Библии мы слышим слово «сон» у Адама. Когда Адам засынает, Бог посылает на него сон, и тогда утворяет дополнение, утворяет женщину, сотворяет полноту человечества, мужчину и женщину, створил Бог по образу своему. И мы бачим здесь інший сон. Ми, християни, оглядаємося на сон, який тільки трохи в кавичках, який сон засміється Христа на крижі, умирання. Бачимо Христа, який уваходить у цей такий спочинок, уваходить, як обудитися, як повстати, як з мертвих повстати. И здесь есть эта параллель до такого латинского слова «ценера». «Ценера» – это значит «вздремнуть», «прилежать», «прилежнуть на хвилинку». Это трохи как «чуть на хвилинку». И эта «ценера» с этого слова походит «знамя», «могилка». Там тыя, хто прилягнули, приснули на хвилинку, яны абудзяцца, яны паўстануць, калі захочуць анёл, калі абвесціць суд Божий. Видим гэтую хрысціянскую логіку сну, гэты момант нарастання, які такі часовы. Кожнага дня засыпаем, часами молимся, Боже, дай сон спокойный и смерть счастливый. Дорогие, тема, в якую выходит Авраам, в якой так само знак облака, в який выходит сегодня наши апостолы, страх, які опановує і так далі. Дорогие, так само Бог нам показывает, что нема смерти повстания без смерти. Нема. Нема хвалы без терпения. Нема перемоты без крыжа. Нема. Здесь нам свет подсовывает такую спокусу, что можно жить без крыжа. Что можно как бы так жить на халяву. Как бы так полежу, трохи може і буде добре. Ну, християнская дорога веры показывает, что такого не бывает. Бог завжди запрошає нас до соотносин, запрошає нас до висілку зростання, духовного зростання так само у служенні, зростання новокольних сирот. И тому Иисус как допомогчи апостолам принять это змагання, умацовывая их на горе Пирамидине. Это сам Петр
падчас малітвы праходзіць гэта перамяненне. Дарагія, гэта таксама заклік для нас, як выглядае моя малітва, як выглядае маё перамяненне, што мне дапамагае злучацца, што мне перашкаджае. Вельмі шырокі тэма, толькі, как накрэслі, малітвы вучымся праз малітву. Калі хачу сустрэцца з кімсьці, то падрыхтоўваюся да гэтага. Чыню высілак, каб спаткацца. Таксама, калі хачу спаткацца з Отцом Небесным в молитве, споткаться с живым Христом, особливо у Слове Его, споткаться с утешением Духа Святого, то хочу учинить усилок. Так это не будет. Ну, часами бывает, что просто вынуты для меня мотивацию выпросить и неочекиванно отримаю эту такую таємницю споткання. Але так нормально, гэта ад нас залежыць, чи мы адчыняем дверы нашего сердца, чи не. Тому пытаюся, калі на раз об інтенції, навошта ты приходиш? На этот час ласки. Что хочешь звучить на этом алтаре? На этом алтаре, якую інтенцію ты хочешь афіровать? Что? Зачем? Навошта? Без этого нема сустрэчы, без інтэнцыі нема гэтага прагнення. Дарагія, хочам таксама убачыць, што жыццё нашае вельмі патрабуе такога святла, такога нормального, пойти за Иисусом. И это мы называем надеей. Хочу что-то поделиться надеей. Надею дает нам Иисус, что я тебе проведу. Я доведу тебе до життя вечного, до дома Отца. Я тут пришел, и я веду дорогу, я туда тебе довести. И как ты мне доверял, я же теперь тебе буду обдумывать розными ласками, как ты не устал, как ты не расчаровался. Дорогие, надея – это вельми такая справа фундаментальная для нас, христиан. Коли Папа Францишек пару год тому додал до летаний Марии, додал 3 таких новых заклика, перший заклик «Мать надеи», Мария Мать надеи, ну, ведаем, добро у нас есть образ, Мать милосердности, Мария Мать милосердности, у нас есть образ Мать милосердия, ну, то добро. Другие заклики – это Мария Мать надеи. Ну, тоже, да, действительно, добро, есть надея. А 3-й заклик, який Папа додал, это Мария с утешением иммигрантов, алёнка иммигрантов. Коли перший раз это почув, то для меня это было таким дивным. Але другую Папа, здесь там больше ведает про свет, здесь там глядел на таких людей, сирийцев, итальянцев, иммигрантов, вместе с ними на вас покатался на святых днях молоди, и они закликали только обмодрить, они не хотели ничего от нас. И коли гэтыя мігранты пачалі ходить вельмі близко, пачалі ходить по громе, то я трохи зачаў інакш на них глядзець. Але калі цяпер чую пра мігрантаў, што яны так близко, што дзесьці аж інакш пачынаю глядзець на гэта ўсё.
причина любові, що ён сам по собі не пройде. Это вельми тяжкий лёс быть иммигрантом, быть змушенным, покинуть все, что маешь. И здесь мы теперь являемся этого свидком. Дорогие, это заклик Марии, Мати Надеи. Надея мне больше всего жили в шпитале, в больнице. До коронавируса каждый понедельник ходил я в больницу, и вельми часто зустрічав там людей хворих, які на відах, коли бачили святара з Паном Єсусом, коли чули молитву, вельми узрушалися, переживали якісь і такі внутрішні порушення. І тоді їхні близькі зазвичай жили такую, так можно сказать, давали им такую позитивную установку, такой позитив. Они переживали, они плачут, а все будет добро, я тут тебе лекарство принесла, а будет добро, я там позвонила, я там договорилась, все будет то и то, и этих людей это нам не утешало. А коли я починав, Бог починав до їх догадатися, і коли їм говорив, що терпи, душа, ахвяруй своє терпіння Єсусу. Ти маєш якусь самотність, отдай її Єсусу. Ти маєш це терпіння, ахвяруй Єсусу. Є у кожному шпиталі реанімації, є місце вмирання так само. І коли там звертався до людей, які чули, то було вельми часто недорочно, як походив спокійно, як люди получали надію, як получали світло. І тоді, так я зрозумів ту разницю не поміж звичайним оптимізмом, а бути чоловіком надії. Чоловік надії – це той, хто бере криш и дозволяет Христу этим крыжом тебе покировать, переменить, учинить тебе дорогу избавления, дорогу присутности Бога. Вот ты не сам идешь, ты бачишь сердце, которое змагание, терпение, которое хвяли. Бо по-другому тебе ближние. Мой тата 3 роки був спеціалізований, десь 1,5 місяці тому помер, і його спеціалізування було таким емоційним, він тільки мог емоції відказувати. Так не мог ні кивати, ні щось хотіти, не хотіти. І вельми часто я його так утішав, говорив, отець, ахвяруй это терпение за нас. Молись, сражайся. І тоді на початку плакав, то як-то мовчав, але завжди, коли приносив до Пана Єсуса, коли ми молились, мама, і завжди було відовочно, що він злучається. Дорогі, надія, яку сьогодні дає нам Христос, мимо цієї теми, мимо этого всего я тебя поведу. И Авраам, человек веры, доверился. Дозволил Богу провести. Мы теперь потребуем света надеи, света дороги Христа, люди света, які покажуть, як мимо всяких таких кризисів різних форм показати моц Божого крижа. И мы от этого, мы христиане, мы свідки Христа. Захочу вас пережити трохи усілку на таких колекціях. Так само хочу поділитися з вами свідченнями і практиками. У авторів будуть серед нас аніматори, які нам допоможуть, трохи покажуть. А усі